катится. Не об этом. Ролик про резинки, часть вторая. Рулем, короче, мешал мне шум. В последнее время наблюдал шум со стороны пассажирского сидения. Вот откуда-то отсюда был шум. И при этом ничего нигде не задувало. Дверные уплотнительными резинками поменены. Я знаю, что получится. Посмотрим. Вот такие вот заглушки. Раз, 1 секунда для меня, 10 минут, погнали. Поставить-то поставил, а теперь хотел вот эти поставить. Я офигел от того, что это узнал. Короче, придется пока что поездить так. Я придумаю и обязательно их поставлю. Подписывайся, ставь лайк.